Коллеги, могу с уверенностью сказать, коллеги, потому что у нас общая цель – это наша планета, наша земля, наша родина и наш воздух, наша вода, которую мы дышим и где мы живем. Меня зовут Вовка Александр, я генеральный директор и собственник группы компании Oxygen Group. На сегодняшний момент мы взяли за такую нелегкую задачу популяризировать в Украине электромобили, создавать рынок электромобилей в нашей стране. Можно много говорить, что Украина впереди-сзади. И я с уверенностью могу сказать, что все, что мы делаем, зависит только от нас. Мысль, которую мне пришла в голову чуть более года назад, я на самом деле это все возникло очень случайно. Я на Новый год хотел подарить электромобиль своему отцу. Но так сложилось, что через две недели, когда я после поиска в электромобиле в Украине, я не смог найти, чтобы это было вот просто купить. И через буквально три недели мы уже купили 30 электромобилей. Это было не спонтанно. я и предыдущие 10 лет занимался бизнесом поэтому не подумайте чудес не бывает но все зависит только от нас что есть на сегодня я вам расскажу в следующие пять минут у меня времени не так уж много я постараюсь вам вас долго не задерживать и с удовольствием потом отвечу на вопросы которые у вас я я надеюсь буду а можно презентацию? Я могу без презентации, но я думаю, так будет более наглядно. Тогда, пока включаю презентацию, расскажу, что есть на сегодня в мире. В мире на сегодняшний день порядка 2 миллионов электромобилей. Еще осенью 2015 года эта цифра только была 1 миллион. Наконец 2015 года в Украине было 500 электромобилей. В основном это были Nissan Leaf. Наконец 2016 года в Украине порядка 3000 электромобилей. И это большое достижение, потому как буквально три дня назад в прессе появилась информация, что Украина занимает четвертое место в мире по темпам роста электромобилей. Это и, и, иду, идет процентовка сколько продано электромобилей по отношению к новым машинам. Да, пока что это немного. Но в Украине больше электромобилей, нежели в России больше, вместе взят. Так, для, для информации. И то, почему. Их так мало, конечно же, играет, играет значительную роль то, что в те мифы, и в то, во что мы верим. Конечно, можно говорить, что электромобиль это дорого, можно говорить, что электромобиль, где его будут заряжать, что у нас нет инфраструктуры и многих, и многих вещей. Но на самом деле поднимите, пожалуйста, руку, кто из вас в день проезжает больше 100 километров. три человека. Статистика гласит, что 95% автомобилистов не проезжают в день больше 100 км в день. А, не нужны суперчарджеры, не нужны заправки. Нужна просто обычная розетка, вот вы поездили целый день, например, даже речь идет о Nissan Leaf, вы поездили целый день, приехали домой на стоянку, включили в обычную розетку, и за 6-8 часов электромобиль зарядился, он может ехать снова 150 километров. О, уже есть, спасибо. Можно, пожалуйста, сразу следующий слайд? Там есть выводы, о которых хочется, хочется сказать. То, что я говорил, количество электромобилей в мире, Цифру, сколько будет электромобилей через 20-30 лет, никто не может сказать. Есть разные данные. От 20 до 50%, но то, что это будет неизбежно, и то, что электромобили э, полностью покорят ДВС, это также 100%, как и обычные телефоны покорят смартфоны. Ну и они их просто вытеснены. Они не могут быть, потому что... Уже, например, на выставке, вот я был в октябре в Париже, Renault Zoe проезжает 400 километров, Opel Ampere 500 километров. И ну, 500 километров это уже можно ездить по стране и ни о чем не задумываться. Да, сейчас есть Tesla, которая проезжает 500-700 километров, но, к сожалению, она еще достаточно дорога для массового сегмента. Если говорить о лидерах мировой тенденции, конечно, это Норвегия. Это 25 процентов по сравнению с проданными новыми автомобилями. И прошу заметить, что в Норвегии очень холодно. Говорят, что электромобили не предназначены для э, холодных зим. Прошу заметить, что в Норвегии очень много нефтепродуктов. Но тем не менее страна беспокоится о своем будущем и уже с 2023 года планирует запретить полностью продажу автомобилей в своей стране. Рост продаж в Украине, я говорил, за Европу Германия также хочет к этому присоединиться. И наша главная задача, моя главная задача ⁇ это сделать все возможное, что зависит от меня лично и от групп, группы компаний, от команды, которая работает, чтобы в 2022, 3, 5 все вот эти автомобили, которые будут не нужны в Европе, чтобы они не поехали к нам в Украину. Потому как они будут очень дешевые, потому как они там никому не будут нужны. А Украина будет с удовольствием их покупать и нам всем будут рассказывать, конечно. Это очень выгодно, это очень дешево. Но по поводу дешево я вам расскажу в следующем слайде, если можно переключить. Э -э можете посмотреть на, информа на информацию, времени нет, но я вам постараюсь просчитать. Если вы в год проезжаете 30 тысяч километров, это приблизительно 3 тысячи литров бензина. 3 тысячи литров бензина это приблизительно 3 тысячи долларов. Таким образом, если за 6 лет, смотря как вы ездите, это может быть и за 3 года, вам, авто, вам автомобиль, ваш электромобиль окупается полностью. Уже сейчас у нас буквально в ближайшее время стартует программа с угросбанком 50% первый взнос и на 50% рассрочка на 3 года беспроцентно. UGRASBANK себя позиционирует как экобанк. Те деньги, которые вы так или иначе будете тратить на бензин, это 4-5 тысяч гривен, вы будете платить как платеж. Таким образом, через 3 года у вас будет электромобиль, за который вы заплатите приблизительно 200 тысяч гривен. Ну, на вопрос, что вы купите за 200 тысяч гривен, вы знаете лучше меня, поэтому на этой теме останавливаться не буду. Если можно, следующий слайд. Что концепт Oxygen Group на сегодняшний момент представляет? Это, конечно же, дилерский центр, у которого есть мы мультибрендовый салон, мы не работаем ни с одной торговой маркой, мы работаем с, со всеми торговыми марками, которые есть в, в, ну, в мире и самые популярные. На следующем там немножко позже увидите. Конечно же... Окси-такси – Окси -такси это то, что дает возможность уже любому человеку завтра, при, даже сегодня, вот взять и побывать в электромобиле, почувствовать, что такое электромобиль, и, как говорится, ну, понять, чем его едят, или, не знаю, задуматься над, над тем, и уже, уже сделать какой-то вклад в развитие и эко -движения. Ну, для сравнения, 2000 автомобилей потребляют за год кислорода столько, сколько вдыхает 1 миллион населения. А в Киеве, по данным министра экологии, 80% СО2 – это никакое не производство, никакие не выбросы. Это, к сожалению автомобили, которые ездят и которые так или иначе выбрасывают СО2. Но, что, если можно, можно вернуть, пожалуйста, что первее курица или яйцо, сказать очень тяжело. Без суперчарджеров передвигаться между городами нереально. Потому что электромобиль проезжает 150 километров. И Благодаря суперчажерам, которые дают возможность заряжаться за 20-30 минут, конечно же, это можно сделать, можно ездить в Одессу, во Львов, и я думаю, до конца года мы это реализуем. Можно будет ездить бесплатно. И, конечно же, для тех, кто проезжает день более 100 километров, конечно, нужен суперчажер. Наши такси заряжаются на суперчажерах. В Украине мы поставили на сегодняшний день порядка шести сертифицированных суперчарджеров. Это суперчарджеры, которые полностью соответствуют стандартам Шадемо. Это разъем, который есть в Nissan Leaf. Это мультистандартные суперчарджеры. И они дают возможность заряжать быстро электромобиль. Ну и, конечно же, это сервисный центр, потому как есть много очень мифов о том, что батарея приходит в негодность. Я вам могу с уверенностью сказать, как человек, который работает с батареями с 2008 года, я еще генеральный директор и владелец компании «Дробак». Компания занимается аккумуляторными батареями, адаптерами и аксессуарами для мобильных телефонов и устройств. Поэтому аккумуляторная батарея Nissan Leaf — это 192 набора элементов, это 96 пар. И если у вас показывает, что у вас емкость аккумулятора упала на 10%, это не всего емкость аккумулятора упала на 10%. Это означает, что одного элемента емкость не более 90%. И чтобы емкость была больше, достаточно этот элемент заменить. Поэтому это неправда о том, что надо полностью менять батарею и она, и она стоит дорого. А, например, наши электромобили в такси на сегодняшний момент прошли более 3 миллионов километров. Друзья, 3 миллиона километров. У нас есть машины, которые прошли 150 тысяч километров. Ответьте себе, пожалуйста, на вопрос: за сколько вы проедете 150 тысяч километров. Nissan дает гарантию 8 лет или 4000 тысячи разрядов и зарядов. Это если заряжаться каждый день, это 10 лет. И я готов, готов вам показывать, рассказывать. Вы с удовольствием можете прийти и ощутить это на тест-драйве. Я знаю, что многие из вас уже за записались, поэтому это есть возможно и доступно. Если можно, следующий слайд. По дилерскому центру не буду останавливаться. В принципе, это то, что предлагает каждый салон, и мы стараемся соответствовать всем стандартам сервиса. Если можно, следующий. По модельному ряду, наверняка все вы знаете, вот Tesla, Mercedes, BMW, Nissan, Renault, это все те, кто уже представил. 18-19 год будет бумом по выпуску новых моделей электромобилей, и мы, конечно же, с радостью будем это презентовать на территории Украины как первопроходцы, как лидеры, как создание, создатели эры в Украине электромобилей. Можно следующий слой. Служба такси уже сейчас порядка 50 электромобилей в ближайшее время будет Добавляться также у нас есть Tesla Model S, для того чтобы людям показать, что это за электромобиль и это инновация, это будущее, которое уже есть здесь и сейчас, мы всех водителей оформляем в штат, мы работаем с водителями. Это достаточно тяжело, потому что по такой модели в Украине не работает никто. И, конечно же, есть много возражений, почему мы дорогие, ну Каждый из вас знает, сколько платить налоги в Украине с каждого водителя и оформлено, сколько ЕСВ, сколько... Мы на общей системе, мы платим НДС, и я считаю, что это правильно, потому как мы должны быть тоже ответственны перед своим государством. Если можно, следующий слайд. Планшет, Wi-Fi, открытие, закрытие двери, зонтик, вода. Это все то, что есть как стандартно, кондиционер, подогрев сидений. Это то, что есть в каждом электромобиле и то, что мы декларируем. Дек дек. Если можно, сразу следующее. Единственное, чего нам сейчас не хватает очень достаточно сильно, это денег, потому что все, что у меня было как у собственника, я уже вложил. Все, что было даже, это не пассивным трудом, как говорится. Вот, поэтому мы сейчас интенсивно привлекаем инвестиции об этих программах. Если кому-то будет интересно, вы можете также узнать дополнительно. Можно следующий. назад? Можно назад, пожалуйста, просим? Все. Э -э, касательно выбросов ответственности нас каждого, потому как это наше будущее, э -э, я хочу жить в Украине, я хочу заботиться о тем, какие машины будут в Украине, и Например, если сейчас получится отменить закон по НДС, то электромобили станут еще доступнее. Мы с этим боремся, и я надеюсь, что у нас получится. Можно дальше? Приглашаю вас на тест-драйв о том, чтобы то, что я рассказал, чтобы вы почувствовали и уже побывали за рулем электромобиля и прикоснулись к будущему, кто этого еще не сделал. Спасибо. Я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. Два вопроса. вопрос первый. Сколько реально пролегает, скажем, минус 10 на улице, включенным отоплением и сведениями реально? Как, второй вопрос. Как вы решаете вопрос с компенсацией аккумулятора. Первый вопрос. Сколько, если включить подогрев, и сколько реально при, при минус 10? Второй вопрос. Куда мы деваем аккумуляторы? Первый вопрос. Когда включить? Подогрев это менее 5 это очень мало. Подогрев действительно седает достаточно много, это порядка 3-6 кВт, в зависимости от того насколько включать. Пробег снижается приблизительно на 30-50%, в зависимости от. Э, ну, 80 км зависит за Да, да. Грубо, грубо говоря, да, но это зависит опять же от температуры и от многих этих, да. Куда мы деваем аккумуляторные батареи? Можно, все вы знаете, опыт Теслы, не буду ничего выдумывать. Можно аккумуляторные батареи, емкость изымать. На них строить платформу, как накопитель. Ночью накапливать электроэнергию, днем ее выдавать. Пока что наши аккумуляторные батареи, мы не снимали ни один аккумулятор. Если мы будем менять вот эти элементы, то мы их будем использовать для под суперчарджеры. Ночной тариф будем накапливать и днем выдавать, и таким образом экономить деньги. Спасибо. Моя а машина, я езжу с водителем Nissan Leaf, без суперчарджера и на сегодняшний момент я могу с уверенностью сказать, как занятой человек, мне хватает 130-140 километров для того, чтобы передвигаться по Киеву и в принципе работать. Но в компании для сравнения, чтобы вы понимали, работает сейчас более 300 человек. То есть масштаб масштабы бизнеса и о, если мы планируем до конца года 200, маш, 200 250 машин это порядка тысячи человек. Спасибо. Мы сейчас будем а, девушка хочет электромобиль живет на восьмом этаже. Мы сейчас хотим сделать программу. А, если вы у нас покупаете электромобиль, у вас рядом нет заправочной станции, мы договоримся с киевской администрацией, чтобы на вашем паркинге Чернигов, так еще проще в Киеве все намного сложнее в плане бюрократии. Поставим Черниги, не вопрос. Я думаю... Ну, в Киеве бюрократия гораздо сильнее, нежели в любой другой области, поэтому с удовольствием, если вы нас купите, мы вам даем доступ для суперчарджера, это однозначно. И также мы можем вам возле вашего дома, стоянки поставить э, маленькую зарядку, которая будет заряжать электромобиль за 4-6 часов. Пожалуйста. Главное желание. Ну, это все возможно. Да, пожалуйста. Извините, я не услышал. Будапешт а, пока что нет. До конца года мы планируем, мы сейчас встречались с компанией Кострат, Сименс, Фасек, у нас все, все зависит только от финансирования. Да, если мы сейчас договоримся, нам дадут в рассрочку там хотя бы на год, мы в Одессу и... Во Львов сделаем точно через каждые 100 километров суперчарджеры Для того, чтобы... Это достаточно 10 суперчарджеров. В деньгах это 300 тысяч долларов. но в принципе, ну, это... Больше ничего не надо, но мы за это должны платить проценты не маленькие. Если получится договориться, то мы с удовольствием. Например, тот же Углгазбанк нам дал грант под суперчарджер и под электроэнергию, и они поддерживают. И я рад, что есть... Несмотря на их бюрократию, что есть такие компании в стране. И не только они, просто не, ну, могу рассказать, но времени нет, честно. Меня найти меня или компанию? Я с удовольствием могу дать визитки. Нет, я, меня нету в соцсетях. Можно найти я с удовольствием раздам визитки, то есть я ни от кого не скрываюсь. Есть также будут ну, мои помощники, коллеги, которые работают, но ну, в принципе с удовольствием без проблем. Да, пожалуйста. Я сам родом з Полтави, тому, в принципі, це для мене діло. Тільки одне заважає. Заважає відсутність інвестицій. Не вистачає коштів для того, щоб це зробити. Тому, Полтава це регіон, який зразу ж покриває і Київ, і Харків і Дніпропетровськ. Тому це справа, тому що те, що те, те ж саме, що я говорив, і по Одесі, і по льву. Дякую.